Я командир третьей отдельной штурмовой бригады по вашему. Раньше командовал полком Азов. Я перехваты сижу, слушаю. Ну так, основное, когда есть время или смешное. Тип говорит, ну походу, я так понимаю, говорит своему сержанту, за, за, за 200 двух типов старых, потому что они старые и не могут просто идти вовремя. Он говорит, я с утра их сделаю, сейчас они у меня ящики потаскают, я их с утра сделаю, потому что они будут тормозить группу. Вашей этой истории ну не могу понять абсолютно. Вчера вообще был идеальный перехват, лучший перехват в моей жизни. Три штурмовика вышли с позиций, которых ваше начальство 200-ми записало им говорят, не надо, говорит, расстраивать, говорит, бумаги, хуй, и вот это все, говорит, ты с ними там порешай. Да если бы у меня такое произошло, у меня бы разбежалась вот эта вся наша гвардия, да, как бы, ну, если бы люди узнали, что такое может быть, да, вы не разбегаетесь, идете вперед. Но ну, вы же, ну, есть же позиции, куда вы валите просто, вот я смотрю по ковру из трупов. Ну, были такие вот, да, вот, да, где да, вы захотели, да, да, да. где реально просто ковер сратый. Да да, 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 да. Я интересовался, вот я нас сведению сумоваю сделать. — А сколько там в поле? — Семьсот человек. Семьсот человек. Да. — вот По ним... по я шел, тоже да вот сто человек ну, — Что-то мужчины надо решать жизнью. Так как бы вы и нас доведете до, до беды. И себя. — нет возможности. Мы под комой везде. — Да, другие, да другие, мы, мы другие, либо другие, всегда, разные. либо нас да,